сегодня танцую? Потому что мы едем на тест-драйв Сузуки Джимни от Автотрак. Он такой один. 4-е поколение Джимни. Максимальная стоимость 1 миллион 869 тысяч рублей. Одним из символов Джимни являются легко узнаваемые круглые светодиодные фары. Они стандартно оснащаются омывателями, что дает вам дополнительную уверенность при движении по пыльной, грязной или заснеженной поверхности. В солнечную погоду и при свете луны, при движении по дороге или бездорожью приборы всегда подсвечиваются для легкого считывания показаний. Их функциональный дизайн дополняет лаконичную красоту салона. Вы можете взять с собой все необходимое, чтобы быть готовым к любой ситуации. Тщательно продуманное багажное отделение можно расширить, сложив задние сиденья. Пол и тыльные поверхности задних спинок сидений имеют специальное покрытие для облегчения уборки багажника. Поехали! Полтора литра под капотом, 102 лошадиные силы. На ваш вкус автомат или механика. Город Судогда. Первое упоминание аж в 1552 году. Население не больше, не меньше 10 тысяч человек, согласно переписи 2020 года. Местные жители называют себя судогодцы. В городе 2 средние образовательные школы, основная общеобразовательная и вечерняя, центр внешкольной работы и даже детский хоккейный клуб. Старая часть Судогды располагается на левом берегу. На правом берегу реки расположены новые микрорайоны: Пойма, Химик, Строителей, новая фабрика, появившиеся благодаря развитию крупных предприятий города, завода «Красный химик» и текстильной фабрики. В поселке Муромцево в 3 километрах к юго-востоку от Судогды расположен дворцово-парковый ансамбль 1884 года. Усадьба полковника лейб-гвардии Храповицкого, спланированный по образу западноевропейских замков. После революции усадьба использовалась в качестве реального училища, впоследствии была заброшена, пережила пожар и до недавнего времени находилась в плачевном состоянии. В настоящее время ведутся работы по восстановлению культурного наследия и реставрации памятников. Некоторые здания используются лесхозом, техникумом для учебных помещений. Общий интерес представляет парк Дендрарий, где граф собрал деревья из разных стран. Буквально 40 минут от города, и вы попадаете в другой век. А воздух-то здесь какой! Даже как будто сразу немножечко преображает. Ну вот теперь, когда мы соответствуем этому месту, можем пойти и посмотреть, что здесь происходит. Экскурсия начинается с визит-центра. Здесь же вы приобретаете билет, слушаете лекцию и уже выдвигаетесь по территории усадьбы.
Общая площадь усадьбы составляет 26 гектаров. Естественно, застроена не вся площадь. Мы сегодня с вами обратим внимание на несколько строений. Мы находимся, если что, вот здесь, вот в этой маленькой башенке визит-центра. Раньше это были хозяйственные постройки, кони, куры, все дела. Основной замок находится в центре. Вот он, даже здесь на макете большой и красивый. И церквушка. Церквушка, конечно, каскад водопадов и озеро. Купались, плавали на лодочках с любимыми в обнимку. Ну и, наверное, закончим мы все наше действо музыкальной аркой. Вот она такая маленькая. Надеюсь, нас там ждут музыканты. На улице -5, пусть мерзнут. Послушав экскурсию, посмотрев коротенький фильм, вы можете отправить весточку своим родным прямо отсюда, из усадьбы, в конвертике с марочкой. Сейчас мы это и сделаем. Чтобы спереди погладить, надо сзади полезать. Написав письмо, вы можете также посмотреть что-то из сувенирной продукции и почитать книгу отзывов и предложений. Ну, и вообще подумать, стоит ли идти. Ну, например, 5 А-класс, школа номер 2. Спасибо за интересную экскурсию. Я считаю, что 5 А доверять можно, поэтому идем. Ну и если вы добропорядочный гражданин, то вы внесете свой вклад в развитие усадьбы. Чем богаты? Не провалилась. Если в Суздале каждый год проходит фестиваль огурца, то здесь каждый год проходит охотничий фестиваль. Здесь скачут на конях, машут шашками и дают попробовать охотничью еду. Как говорится, Федя, дичь! Сначала можно подумать, что нет средств на ремонт. Но нет, эти ворота стоят здесь с тех самых времен. Территория под серьезной охраной. Парк на усадьбе очень большой, поэтому, чтобы ничего не пропустить, например, 200-летнее дерево, сам замок огорожен забором. Чтобы попасть на его территорию, вам надо приобрести билет. И раньше надо было бежать туда, визит-центр. А сейчас для удобства установлен специальный киоск. Но сегодня день малоходовой, поэтому он закрыт. Ну а в общем и целом все функционирует для вашего удобства. Ходят слухи, что Владимир Семенович построил свою усадьбу наспор. Побывав в Европе, ему сказали: ну да, в России-то такого нет и никогда не будет. А он сказал: будет. Этот монументальный красавец за всю свою историю так натерпелся. Он был разграблен, горел 3 раза. Поэтому, если вдруг где-то у вас завалялось 5,5 миллиардов рублей, то вы можете потратить их на восстановление замка. Вот
Вот мы наконец и дошли до музыкальной арки. Музыканты нас не дождались, уехали примерно где-то в веке в 19-м. Но я думаю, что у усадьбы еще все впереди. Поэтому, пожалуйста, приезжайте, поддерживайте внутренний туризм. Ну и я сюда планирую вернуться на охотничий фестиваль. А главное, это знаете, что здесь? Как приятно звучат поворотнички. Сузуки Джимни. Машина-сказка, машина-мечта. Открываешь ее двери, пропадаешь навсегда. Вот так бы я отозвалась о данном автомобиле. Ну, сказать, что это автомобиль на каждый день, наверное, сложно, хотя находятся свои любители. Этот автомобиль скорее продолжение вашего стиля. Это автомобиль, это ваше внутреннее ощущение. Это желание выделиться из толпы, потому что, на такой машине вас точно заметят на дороге. Даже начиная с ярких цветов кузова. Всего цветов представлено в модельной линейке 8. И мы, как вы успели, наверное, заметить, едем сегодня на салатово-желтом. Ценят не только за внешний вид, но, естественно, за его внедорожные качества. Многие берут его как машину для охоты, машину для рыбалки, потому что привод полный, подключаемый, пониженные передачи, то есть, все как на внедорожнике. В автотракте нам сказали, что аккуратнее на поворотах, машина валкая. Но на самом деле, проехав всю дорогу до Муромцева, до Судогды, какого-то дикого дискомфорта я не заметила. И, честно говоря, наверное, не заметила бы его вообще, если бы мне его заранее не озвучили. Машина очень уверенно идет по трассе 100-120. Для своих 102 лошадей под капотом довольно хорошо и уверенно идет. Не для погонять, прямо скажем. Но и надо ли оно гонять? Как говорится, водитель, соблюдай скоростной режим. Вот как-то нам, по-моему, направо, если честно. Кнопка Overdrive Off помогает вам осуществить резкий и уверенный обгон на трассе. Инфракрасный сенсорный экран. Легко управляйте аудиосистемой и системой навигации с помощью 7-дюймового инфракрасного сенсорного экрана, даже если руки в перчатках. После усадьбы Харповицкого мы сейчас постараемся найти еще один очень красивый природный объект, который находится здесь неподалеку, за деревней Лаврово. Это пороги. Пороги, не просто пороги, а пороги на реке. Говорят, там красиво, местные любят это местечко, и не все владимирцы знают. Приехали в такое живописное место, что, как говорится, и прогуляться-то не грех. Был мой друг ужасно скромный, робок был и нелюдим, а теперь толпой огромной ходят девушки за ним. И я всегда с собой беру видеокамеру. Ты что? Долавант! Всегда беру с собой Долавант. Свежий взгляд на добрые традиции. Правильный хлеб рождается в поле. Качественная продукция – заслуга целой команды профессионалов. От земли до печи. Владимирский хлебокомбинат. Свежий взгляд на добрые традиции. Предприятие входит в единую группу компаний бренда «Долавант». Во Владимирской области протекает 41 река, и только 3 из них наиболее популярны для туризма. Судогда находится в их списке. На всю реку имеются 2 порога, что в принципе не совсем характерно для равнинной Судогды. Фанатов горных сплавов они, конечно, не впечатлят. Ну а нашим владимирским байдарочникам как раз подойдут для того, чтобы испытать классный экспириенс. Для особых экстремалов можно использовать порог в качестве джакузи. Но сегодня на улице минус несколько, и мы не решились на этот шаг.
все привычно. Отдельная ручка для переключения заднего привода к полному. И немножечко потом надавите еще раз вниз. Это у нас будет пониженный полный привод. Если так можно сказать, так говорят, вы меня поняли. Что было необычным для меня? Вот здесь, если вы обратите внимание, чего-то не хватает, да? Хочется закрыть окно, а оно здесь не закрывается, правильно? Потому что оно закрывается вот здесь. Здесь для водителя, здесь, соответственно, для пассажира. Ну, пожалуй, это единственная особенность. А в остальном все приятно, все под рукой. Да и это тоже под рукой, просто дело привычки. Саш, а знаешь, без чего нельзя ездить? Нет. Без яркой куртки от метелицы. Осень. Прекрасное время года, чтобы создавать свою новую историю. Верхняя одежда в метелице – то, что вдохновляет меня. Расширяйте границы исследуемых территорий за счет выдающейся геометрической проходимости. Углы въезда, съезда и угол продольной проходимости, а также большой дорожный просвет позволяют преодолеть крутые склоны и каменистые поверхности, не боясь повредить бамперы и днище Джимни. Начиная с самого первого поколения, Джимни всегда оснащался лонжеронной рамой, которая закладывает прочную основу для обеспечения высоких характеристик проходимости в условиях серьезного бездорожья. Оптимизированная форма бампера. Все готово для приключений. Скошенные углы бампера увеличивают дорожный просвет на уровне колес для уверенного преодоления препятствий. А обвес из литого черного материала защищает кузов от попадания осколков камней и царапин. Ну, минут 10 мы уже катаемся по ямкам, корням, колдобинам, пенькам. И что хочется отметить, не испытываем ни малейшего дискомфорта, потому что он как бы перешагивает с кочечки на кочечку. Нет вот этого эффекта втыкающегося колеса. И вообще подвеска отрабатывает, ну, на мой взгляд, конечно, на 5 с плюсом. Американские горки, обращайтесь. Автотрак Владимир.